Дружно жили, не тужили, на Руси три брата были. Старший умный, средний так, а Емеля был дурак. Братья старшие трудились, оба вскоре оженились, а Емелюшка дурак, лежебока холостяк. Целый день лежит, бормочет, делать ничего не хочет. Все лежал бы на печи, уплетая калачи. Жены наказали братьям накупить воскресных платьев. Те помчались на базар выбирать для них товар. Женам чаю бы напиться, в самоваре нет водицы. Посылают за водой, а Емеля ни ногой. «Слышь, Емеля, скоро братья воротятся с возом платьев. Ты ж получишь, Емельян, сладкий пряник и кафтан. Ладно, не дают Емеле вдоволь полежать в постели. Дайте ведра и топор, я к реке, за Косогор». Но внезапно, что за штука, в проруби мелькнула щука. Как вертлявую достать? Изловчился, щуку хватит! И смеется пустомеля над добычей Емеля. Вынут девки потроха, будет сладкая уха. Ни с просонья, ни с похмелья вдруг почудилась Емеле, щука молвит шепотком человечьим языком. «Отпусти меня, Емеля, чтоб щурята уцелели, и желание твое я исполню как свое. Я хочу, чтоб ведра сами шли полями да лесами, да спокойно шли, тогда не расплещется вода. Знай, волшебная я щука, то не хитрая наука. Коль нужна я, не тужи, а тихонечко скажи. По щучьему веленью, по моему хотенью, и желание твое я исполню как свое. По щучьему веленью, по моему хотенью. Эй, полями да лесами, в дом шагайте ведра сами!» Как узрел дурак, что бодро побрели до дому ведра, стал Емеля тих и мил, щуку в прорубь отпустил. Идут ведра по деревне, а народ застыл. Издревле случай не бывал такой, чтобы ведра шли с водой. В дом зашли вперед носами и на лавку стали сами. А дурак широкоплеч, сняв кожух, залез на печь. «Вновь закончились дровишки, выручай же нас, братишка. Ты б, Емеля, братец, мил, дров пошел бы нарубил. Слышь, Емеля, скоро братцы в дом с базара воротятся. Не нарубишь нынче дров, не получишь ты даров». Слыша эти бабьи речи, брат слезать не хочет с печи. Уплетая калачи, шепчет, сидя на печи: «По щучьему веленью, по моему хотенью, ты топор силен, здоров, наколи, дружище, дров. Вы ж, дрова, в печное пламя со двора ступайте сами». Мигом выскочил топор из-под лавки да на двор. Как невестки кашу съели, посылают в лес Емелю. «Мало дров уж, подсоби, съезди в лес и наруби». «Ну, готовьте сани, бабы, я поеду по ухабам без вожжей и без кнута, отворяйте ворота». Тут невестки обомлели,
Ну и дурень ты, Емеля! Что ж ты лошадь не запряг? Что, дурак, бурчишь в кулак? По щучьему веленью, по моему хотенью, поезжайте, мои сани, без лошадки к лесу сами. Пока ехал, мимоходом много он помял народу. На обратном же пути ни проехать, ни пройти. Ах, вы сени мои, сени, еду я в санях на сене. Бьет Емелю люд честной, а он шепчет чуть живой. По щучьему веленью, по моему хотенью, эй, дубинушка, слегка обломай-ка им бока. Подхватилася дубина и давай лупить по спинам, а дурак домой на печь, побыстрее спать залечь. Ровно в тот же день к обеду государь о том проведал. Послужи царю, гонец, доставь дурня во дворец. Здесь живет дурак Емеля. Слазь с печи без канители. Я не в шутку говорю. Есть приказ прибыть к царю. Неужели? В самом деле? Прочь, поди уж, надоели. Ты дерзить? Дать по щекам! Нет науки дуракам! По щучьему веленью, по моему хотенью, эй, дубинушка, слегка, наломай гонцу бока! Тут дубинка подскочила, так гонца отколотила, что гонец, утерши нос, ноженьки едва унес. Удивился царь докладу, что с Емелей нету сладу. Силой, лаской, наконец, заманите во дворец. Приготовьте, слуги, знатных сладких пряников печатных. Отправляюсь я опять во дворец лентяя звать. Выйти, Емелька, на крылечко. Что за толк лежать на печке? Ладно, ты ступай, гонец. Подремлю и во дворец. По щучьему веленью, по моему хотенью, слушай, печь, что говорю, отвези меня к царю. Стены в доме затрещали, крышу еле удержали. Едет, почесав ноздрю, дурень к батюшке-царю. Царь на печь дивится. Странно, глядь, хохочет несмеяно, как Емеля на печи с молоком ест калачи. На тебя, дурак, пожалуй, слишком много ходит жалоб. В городе ты насолил, тьму людей ты подавил. Государь, они под сани, рот разинув, лезли сами. Пока печь ступала прочь, дурень все глазел на дочь. По щучьему веленью, по моему хотенью, дочь царева сего дня пущай влюбится в меня. Во дворце все мухи дохнут, по Емеле рева сохнет, хочет замуж за дружка, за Емелю дурака. Тут уже сам царь горюет, затужил он и бедует. И решился царь-отец взять Емелю во дворец. Ну, мели теперь, Емеля, раз пришла твоя неделя. Хватит, лежа на печи, есть румяные калачи. Надевай портки, рубаху, будем мы тебе за сваху. И надумал Емельян, как закончить балаган. По щучьему веленью, по моему хотенью, полно лаптем щи хлебать, я хочу красавцем стать. Царь Емеле дал полцарства и устроил в государстве свадебный веселый пир. И гремело на весь мир.
ты, Емеля, удалец. Тут и сказочке конец.